Сегодня мы с вами поговорим о лунном затмении в когтях у Скорпиона. О созвездии Скорпиона я не буду рассказывать, вы это все знаете. Но в худших своих проявлениях какой Скорпион бывает мстительный, жестокий и ядовитый. Итак, лунное затмение 26 мая вместе с солнечным затмением 10 июня образует фазу затмения, которая будет длиться вплоть до лунного затмения, которое состоится 19 ноября 2021 года. Поэтому к указаниям этого затмения стоит подойти со всей серьезностью. Это очень важное затмение, и оно, конечно, влияет так же, как обычная полная луна, но несколько сильнее, потому что это, во-первых, будет суперлуние, и, во-вторых, эмоции и инстинкты достигнут своего апогея. Именно на это затмение влияют очень неприятные планеты Марс, Сатурн, Меркурий, Венера в дисгармоничной позиции с Нептуном. И Юпитер в это время, он идет в квадратах к точке затмения и будет выражать самые негативные качества. А какие у Юпитера негативные качества, друзья? Это склонность к излишествам, это расточительность, это жадность, это самоуверенность, презрение более слабых и нетерпимость к чужому мнению, чванство, самоуверенность. В то же время может возникнуть переменчивость настроения, излишняя эмоциональность. Ну, как всегда в полнолуние это бывает, мы знаем, это часто приводит к скандалам. Поэтому избегайте конфликтов, ведите себя спокойно. Меркурий будет усиливать путаницу, а Нептун — ложь и обман, непонимание. Меркурий и Венера в это время будут в квадрате с Нептуном и усилят потребность в любви, с одной стороны, участия и сочувствия, а с другой стороны, это будет идеализация и буйное воображение, самообман. То есть будем склонны приписывать людям качества, которых у них на самом деле нет. И в полнолуние вообще-то лунное затмение будет больше влиять в мировом масштабе, там, где его будет видно. А это будет в Австралии, в некоторых частях западной части Северной Америки, западной части Южной Америки, Юго-Восточной Азии. На эти части света затмение будет влиять с наибольшей интенсивностью. Я уже говорила, что в нашей стране его видно не будет, за исключением самых восточных районов, Дальний Восток. Дисгармоничный Сатурн и Уран могут в это время привести к переменам в мировом сообществе и даже в частной личной жизни, которых вы совершенно не ожидаете и не хотите. Фактически на небе затмение Луны, само полнолуние будет прямо между когтями созвездия Скорпиона. Это астрономический факт. И по словам Птолемея, яркие звезды в передней части тела Скорпиона имеют эффект, подобный тому, который производит влияние Марса, и частично тому, который производит Сатурн. В худших своих проявлениях он злой, вороватый, беспощадный, дьявольский, отталкивающий лжец. И неподвижная звезда Акраб, которая самая сильная в созвездии Скорпиона, она вызывает крайнюю злобу, беспощадность, отвратительность, воровство, преступность, чуму и заразные болезни. То есть видите, друзья, как много негатива в этом затмении. Ну что ж поделаешь. Издавна астрологи считали звезду Акраб звездой ядов, и традиционно описывается, вообще в литературе, в астрологической, описывается, что она дает успех именно к исследовательской деятельности, в изучении тайных внутренних процессов вещества. И исследовательская деятельность это сконцентрирована на ядовитых, отравляющих веществах, то есть сущность звезды, звезда ядов. Представляете себе? И в то же время звезда приносит богатство, почести, блага, однако субъект будет им пользоваться в короткое время. А успех, который будет достигаться большими усилиями, будет способствовать, однако, карьере.
А вот в плане заразных болезней, замаскированных заболеваний, вот тут эта звезда проявляет себя самым злым образом. Они будут расширяться, процветать. И это лунное затмение кроваво-красной луны в когтях Скорпиона увеличивает риск обмана, предательства, побуждает подлых ненавистных людей быть еще более жестокими, злобными, мстительными. То есть в это время вот эта вся дисгармония на небе, она скажется самым отрицательным образом на отношения, могут быть проблемы доверия друг к другу. И коридор затмения и фаза затмения далее увеличит проявление самой сильной подлости в мировом масштабе. Как видим, до самого ноября мировое сообщество не будет знать покоя, и новости не заставят себя долго ждать. Обычно происходит затмение Луны, а потом вскоре в течение 2 недель ждите новостей. Вот каких новостей? Вот мы видим с вами, что новости будут не очень приятные. Ну а нам что делать? Что делать нам в этом случае, друзья? Что же делать? Жить своей обычной жизнью, но быть бдительными вдвойне. А так как я говорю, что вопросы доверия могут стать проблемой в общении, то есть именно над этим нужно задуматься в отношении доверять кому-то или не доверять. Вот, не доверяйте, потому что в это время будет разгул влияния планетарного таков, что обман и подлость будут торжествовать. И это относится, вот это предостережение, не доверяйте, оно относится к вашим мыслям, к общению, к личной жизни, финансам, деловым отношениям, а также даже к вашему здоровью и даже к вашему питанию. Проверяйте все, что вы покупаете, проверяйте продукты, то есть во всем идет в это время обман. И не допускайте вторжения в свою жизнь подлости, предательства и обмана. Берегите семью, берегите от пагубного влияния детей, от растленного влияния, берегите отношения и будьте носителями света. И тогда тьма, конечно же, не сможет победить свет. И поэтому будьте стойкими и не допускайте никакой мрак в свою жизнь. Терпения вам, и я желаю вам пройти коридор затмений достойно. До свидания, до следующих встреч. С вами была астролог Алина Ибрагим. Всего вам доброго, приятного.